Привет, дорогие друзья! Вы на канале Чудо-Котик. И сегодня мы будем открывать набор Play-Doh создание пони. Ну что, приступим? Друзья, давайте посмотрим, что у нас в коробочке. Инструкция. Как можно делать пони. Далее у нас в наборе маленькие баночки с Play-Doh. Давайте откроем их и посмотрим. 6 баночек. Далее 3 баночки. Голубой, сиреневый и розовый цвет. Зеленый, синий, ярко-розовый фуксия, сиреневый, белый и оранжевый. Далее у нас сами инструменты для создания наших пони. Далее вот такая палитра с двух сторон. Разные рисунки. Панкейк, яблоко, звездочка, кролик и разные узоры. Здесь сердечко, камешки, бантик, цветочек, звездочка и радуга. Вот такая красивая палитра. Еще есть аккуратный ножичек. Вот такой шприц для создания гривы с двойными отверстиями. Еще одна форма для маленькой пони. И под ней есть еще 2 формочки маленькие. Яблочко и шарики. И цветные 3 формы. И также под ними имеются формы для узора. Желтая пони, голубая пони и фиолетовая пони. Итак, друзья, давайте приступим делать пони с нашим замечательным набором. Друзья, а вы любите My Little Pony? Давайте скорее уже начнем делать пони. Итак, друзья, какую пони мы будем делать? Давайте начнем с Pinkie Pie. Для этого мы возьмем формочку. Какого цвета у нас Pinkie Pie? Розового. Возьмем розовый Play-Doh. Розовый цвет для тела пони. Далее нам нужно сделать глазки. Синий и белый цвет для глазок. Далее мы будем делать тело на нашей пони. В одну сторону положим розовый цвет и в другую сторону, чтобы получилась красивая Pinkie Pie. Теперь будем закрывать формочку. Надо аккуратненько все это делать, чтобы получилась красивая Pinkie Pie. Ух ты!
Какая красивая Пинки Пай у нас получается. Нам нужно сделать гриву. Итак, друзья, что нам нужно для гривы? Правильно, нам нужен наш специальный прибор. В него мы положим ярко-розовый цвет. Какая грива красивая получается! И хвостик, и грива сейчас мы будем делать. Такой хвостик у нас получился красивый. Давайте мы его скрутим немножко. Ну, вот такой хвостик у Пинки Пай красивый. Далее мы сделаем Пинки Пай челочку. И гриву. Вот такую красивую. Ух ты, друзья! Посмотрите, какая Пинки Пай! Какая у нее красивая грива! Какой красивый хвостик! Такой узорчик в виде шарика. Возьмем розовый цвет, оранжевый и синий цвет. И сделаем шарики. Вот такие шарики у нас получились. И мы ставим в специальное место узорчик для нашей пони. Пинки Пай. Друзья, давайте сделаем для Пинки Пай украшение в виде зайчика, цветочка и радуги. Вот такой маленький зайчик у нас получился. Вау, какая ромашка получилась красивая. Вот такие украшения для Пинки Пай мы сделали. Пинки Пай! Вау, какая Пинки Пай получилась красивая! А вам нравится, друзья? Итак, друзья, давайте сделаем принцессу Twilight Sparkle. И что же нам для этого нужно? Возьмем вот такую формочку, сиреневый цвет. Далее нам нужно сделать глазки. Для этого мы возьмем другой оттенок. Сделаем кружочки и ставим на место, где должны быть глазки. Далее положим сиреневый цвет.
какая красивая Спаркл. Дальше что нам нужно сделать? Это гриву. Итак, давайте сделаем челочку для нашей пони. Гриву. И хвостик. Вау! Как красиво, друзья! И что же нам еще осталось сделать? Это узорчик. Давайте, друзья, сделаем радугу Дэш. Для радуги Дэш нам нужен голубой цвет. А глазки у нее фиолетовые. Вау, друзья! Смотрите! Радуга Дэш! Сделаем гриву. Грива у нас непростая, она радужная. И для этого нам потребуется много разных цветов. Розовый цвет, ярко-розовый цвет, оранжевый цвет, голубой цвет, зеленый и фиолетовый.
Такой узор красивый у нас получился. Крепим его на нашу радугу Dash. Далее будем делать гриву, челку и хвостик. Вот такой радужный хвостик у нас получается. У радуги Dash. Далее сделаем гриву. Радуги Dash очень идет. Такая грива и такой хвостик. И что же нам еще нужно сделать для нашей пони? Правильно, нужно сделать челочку. Вау, какая челка яркая у нас получится. Радуга Dash. Радуги Dash можно сделать сердечко и цветочек. О, какой красивый цветочек. Вот такая радуга Dash. Давайте сделаем Rarity, вот эту красавицу. Для этого возьмем белый плейдо для глазок, голубой плейдо. Вот такая красивая пони белоснежная у нас получается. Для гривы нам потребуется сиреневый цвет. И немного синего.
И хвостик скрутим спиралькой. Вау! Какая красивая пони получается. Рарити. У нее украшение в виде ромбика. Также ей можно сделать украшение в виде бантика. И камушки. Ух ты, друзья, вы посмотрите, какие пони из Play-Doh у нас красивые получились. Посмотрите, какая принцесса Twilight Sparky получилась. Радуга Дэш какая красивая получилась. Пинки Пай и Рарити. Вы посмотрите, какие красивые. Я очень сильно люблю этот набор. Это просто чудо. Я очень люблю играть в Play-Doh, друзья. Если вам понравилось видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Пока-пока!